Давай. Всем привет! Вы на канале Паша. Сегодня будем разжигать костер. Есть воду. Да. Расскажи, Паш, как надо делать костер. Вот так, приехать. И костер бухнет. Смотри. Некрасиво пукать в костер. Это нечеловечно. Это нечеловечно. Смотри. Все, видишь, Паш? Смотри, домиком разложил такой, сделал красоту. А теперь... Давай, Алиска, помогай, смотри. Много маленьких веточек. И потом берешь и со всех сторон поджигаешь. Что мне кажется, эта бумага вообще никакая. Паша, возьми салфетки там в зеленом, Ну да, в зеленом салфетки, этом холодильнике. Потому что здесь... Ты чего чихаешь? Будь здорова. Играйте бутерброды. Да. Давай. Делай. 9. Делаем структуру фигвала. Какого мама? Мы его нашли, накормили, очистили, а нам тут фигвамы рисуют, да? Не, ну это горячо, и надо с ними быть аккуратным. Потом уже как-то сам попробуем. О, да будет. Пашка, дуй на него, дуй. Паш, чтобы он разгорелся, надо дуть. О, смотри, как ты подул, сразу разгорелось. О, молодцы. Алиса, фея огня. Все, не дуйте, все, сейчас. Все, а то сейчас затухнет. Разгорится, сейчас будет класс. Ну, видишь, уже начинает... А теперь нужно петь песню. Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Это подстава. Кто воняет? Зайка, не воняет. Это Дима яиц. Он дымит, Алис. Да. Ой, Пускай Паш тоже помогает. И Алиса, давайте, ребята. Задуем его. Тикай! Надышался? Алисенька, не надо. Что ж это за негорючая бумага такая, а? Сегодня нам попалась. Алиса, горит огонь? Не, Алис, это рано. О, разгорелся. Сейчас. ой, я сгорелся. Сгорелся. Тебе нравится, Паш? Чего? Огонь не разгорается. Да сейчас разорится. Будь здорова. Сейчас, Алисочка, подожди. Солнце. Подожди.